Сказка «Золушка». Хоть поверьте, хоть проверьте, но вчера приснилось мне, будто принц ко мне примчался, а умчался не на мне. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Добрая фея! Здравствуй, дорогая крестная, тебя уже выпустили? Да, только никому не говори. Ну хорошо, давай сначала. Как тебя зовут? Не помню. Вообще не помнишь? Помню только последние три буквы. Какие? Адя. Давай по алфавиту. А Адя? Нет. Бадя? Нет. Вадя? Нет. Может, Гадя? Фадя? Нет. А, может, Надя? Нет. Я буду называть тебя Гадя. Красивое имя. Гадя, а как твоя фамилия? Не помню. Вообще не помнишь? Помню только последние три буквы. Ова. Но тут попроще будет. Иванова. Нет. Петрова. Нет. Сидорова. Нет. Здорово. Нет. Хреново. Да. Хреново. Да. Гадя хреново. Да. Крестная, я опоздаю на бал. Иди, я тебя еще держу, что ли? Ну как я поеду? А, да. У тебя есть тыква? Есть. Выкинь, я думаю, чем воняет. Но у меня столько работы. Я сделаю всю работу, что надо? Злая мачеха смешала мешок пшена и мешок гороха. Хорошо, съем. Что еще? А еще она смешала селедку с молоком, чтобы у меня и в мыслях не было поехать на бал. Слушай, вот у тебя злая мачеха. А что ты не убьешь ее? Но как? Вот тебе волшебная палочка. И когда она усинет, надо сделать вот так. Надо сделать вот так, вот так, вот так, вот так. И только потом уже вот так. Слушай, Гадя, а ты помнишь свое отчество? Ну, мне так, для себя, чисто поржать. Да. Гадя Петрович Хренова? Да. Я бы тоже потерялся. Гадя, пить хочешь? Нет, мы уже здесь месяц отдыхаем. Так, но тыква — это все фигня. Главное на балу — это бальное платье. Но у меня есть только старое мачехино платье. Пойдет. А сейчас тащи хрустальную люстру и суперклей. Будем делать тебе туфли. Спасибо, добрая крестная, но я поехала на бал. Поезжай, но помни, ровно в 12 раз ты страшнее, чем все девушки на балу.